Вывезение побутовых отходов. И сюда же входять сбирание, сберегание, перевезення. Ну, может быть, да, понятно, то, что на самом деле есть. Приезжает машина, все это перегружает, увозит, Ну, дальше. Переробление. У нас способ переработывается? У нас не, складова называется по 529-й постановке что выкинуть, а что не а выкинуть. почему? Может быть, в Николаеве это перерабатывается? Это постанова а Кабинету Министров. А разрахунок ведется у нас на вывезение и складывание. И все. И О, все. Ну, а здесь же указано так в том числе. Написано. Ну, так написано и в постанове Кабинету Министров. А, а не значит, не мы нет. это и оплачиваем? Или нет? нет. Мы не оплачиваем, это только складывание. Не выбросить. Что же самое? Просто есть закон, где есть Закон. закон, вот, закон, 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 закон кабинету Министров. У нас немає перевірити. Я ту складову перевіряє інспекція по ценам Ніколаївська. От іменно ету складову. І в тей теж провіряють. По мусору питання. Так? У нас стояв бак і туди тяжелий мусор виносили, прибирали. Зараз цього бака немає. Вибачте, люди добрі, коли виходиш і неодноразово, коли хтось зробить ремонт, я на першому поверсі. Ну я на Смиди живу. Особливо це август місяць. Це строїтельний мусор. Строїтельний мусор. Строїти, мусор а, знаєте, сам ви знаєте, а, значить будівельний мусор, він не входить в тарі yeah, в квартиру. Хто виносить мішками, дуже звернутися. Наш мастер, як бачить, як винесли багато мішків. Бігає, шукає, чия це квартира. Той звертається і по окремому договору ми це сміття вивозимо. Ви не повинні сплачувати за те, що хтось робить ремонт і оце все викидує. У нас побутове сміття, но не будівельне. І ще таке питання. Август е, липень, август е, вересень місяць. Кавуни, яблука, все остальне. Постальне. Я не можу форточку відкрити. Ну, не моя вина в тому, що я живу на першому поверсі. Ви розумієте? Все, хто його, як його ці самі. Е, Контейнер. Не, не контейнер, а саме приміщення. Та, а, да, це той його миє, там раники, як мусить, якісь були. все є, мухи, мухи літають. Де, це, це, це просто жах, якийсь жах. Жити на першому поверсі, що мені тепер? Можна я, так. як житель цього міста, у яких просто винесли з мусоропровода в контейнера напротяг дому поставили. Отлічна річ. Я хочу Як це зробити? Весь під'їзд ми забували, ніхто не здає, нас що, це, це, з нас люди не дають. Якщо буде заява із усього підніску, залає всі клапана і ваш сміттєконтейнер виносить в двір. Тоді вас всі мусоропроводи не а беруть пакети і виносять двір. Закупок на другий день, жителі, жарти. Записів постанови постановлення Кабінет міністра України 20 мая 2009 року номер 529 Тарифы квартирной платы должны быть рассчитаны по каждому дому отдельно и донесены жителям города на общественных слушаниях. Исполнительным комитетом и коммунальными предприятиями ЖЭО и ТВКХ была проведена определенная работа. Подготовлен ряд решений городского совета и исполнительного комитета. Подготовлены расчеты тарифов квартирной платы на послуги по содержанию зданий, сооружений и придомовой территории по каждому дому отдельно. В соответствии с порядком организации проведения общественных слушаний, который утвержден решением Сессии Городского Совета, организатором слушаний 17 марта 2011 года разместил график проведения общественных слушаний по каждому дому в городской газете ⁇ Контакт ⁇ а коммунальные предприятия разместили информацию возле подъезда каждого дома. Жители дома имеют право отказаться от той или иной услуги, которую предоставляет коммунальное предприятие. Но они должны обратиться к организатору общественных слушаний. Это управление жилищно-коммунального хозяйства и строительства по адресу улица Дружбы народа, 29, комната 93, А и Б, в течение 30 дней с даты проведения слушаний с обращением о а принятом решении и обязательно определить, каким способом будет оказана эта услуга. Обращение должно быть подписано представителями не менее 75% общего количества квартир в жилом доме. Помещение в квартирах, на какие открыты отдельные лицевые счета потребителя. В случае, если жители дома не устраивает стоимость и качество оказываемых услуг, которые предоставляет исполнитель, предлагается организовать ОСББ. Это объединение с привластниками квартирной будинке. В нашем городе уже существует одно такое объединение, это так называемый «Красный дом». И тогда вы сами будете определять, определять, количество услуг, которые вам необходимы, и стоимость этих услуг. Вы сами заключать договора. Что касается тарифов конкретно по вашему дому, больше детальную информацию вам расскажут коммунальные предприятия ЖЭО и ТВКК. Еще большая просьба, когда вы потом будете задавать вопросы, для протоколов, мы протокол ведем, называйте номер квартиры и фамилию. Альної площі квартир та нежитлового приміщення у житловому будинку. Капеживо, пропонує вам проєкт тарифу по дружбі народу 15. Тариф для будинків вище первого поверху складає 2,38, а для першого поверху рубль 74. Тарифа квартирной платы является обслуживание внутридомовых сетей. Размер тарифа 60 копеек на один квадратный метр, что касается нашего предприятия. Почему разные тарифы? Потому что КПЖ указывает свои услуги, а складова тарифа по инженерным сетям передана на нашему предприятию 60 копеек за квадратный метр. Так же самое как... площади, да? Да, в общей площади в, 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 в принципе, все. Если у вас вопросы есть, давайте. Есть вопрос. Игнатьева Виктория Владимировна, 164-я квартира. Я живу на первом этаже. У меня проблема постоянно с затоплением снизу за прошлый год у меня 6 затоплений было. Ребята, извините, у меня линолеума в квартире уже нету. Он весь тянулся. И проблему не можем найти. Кто засоряет? Есть такая услуга, что, допустим, должны э, проверять вот эти стоки, которые в основную трубу в эту входят. У меня даже такой случай был. 1 января люди все отдыхают, веселятся, а я э, Ловлю ковры и все остальное, mm. и сушить негде. Понятное дело. Это по проблема культуры mm. ваших жильцов. Да, я с вами согласна. Предприятие не виновата то, что люди праздник, не праздник, так себе повели, что-то вылили в канализацию. Мы же приходим, чистим, понятное дело, устраняем эти засоры. Ну, а вы первый этаж, да, от этого мне дальше? Я, например, не могу запланировать ни ремонт в квартире, Потому что ну, смысл какой? Я сделала ремонт в, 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 в туалете. Ну, это и это, это все опять по косточке и что мне? Да. Я хочу... У нет. вас засоры получаются не по вине того, что э, трубы э, как бы засоляются. А вот, вы, да, и вот с кухни когда идут, вот творога. То, что с кухни ваш лежак, это вы должны сами его прочищать и все на свете. Мы э, прочищаем только стояки центральные и это вот, стояки это, я сама. Я так понимаю, патент. обратным ходом. Все. Да, обратным ходом все идет. Так вот это не дано жильца да, да. проблема. Не Да, идет... но, но и не вина предприятия, что... Года отведения. Как мне, например, как мне жить да. в таких условиях и платить? Я или... к чему хочу сказать устраняются засоры, которые произошли по вине предприятия, что стоят, засолился и он не Либо из-за того, что жильцы что-то бросили непотребное. Скорее всего, что не скорее всего, а так оно и есть, потому что жильцы не аккуратно пользуются канализацией. Понятно. Это сто процентов. Я 100%. хотела задать вопрос. Ваши услуги. Предоставляется, например, там раз в три месяца проверять эти трубы. Просто решение, канализационных два раза в год. Два раза в год. Стояка центрального. Да. Центрального стояка канализации. Да, Но если туда Живет, кидают, и, как права. вы говорите, шесть раз на год, или шесть раз за то время, сколько вы там живете, а живете вы там сколько лет? 10? 16? 16, 16 лет. Ну, ну, мы знаем, да. Мы знаем. Да, понятное мы дело. неоднократно чистили, и вы были свидетелем, чтобы Что оттуда вытягивается? Только причина или тряпка. Культура жильцов. Посторонний предмет канализации. Сердюч, да. по, вашему дому, по вашему дому мы уже проходили с комиссиона и объясняли жителями, как пользоваться, и вешали да, банки, и на стенды. Нет. Все полностью. Мы проводили эту работу, ну, как видите, результатов. Мы ходили...